السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Хазур говорит, Хазрат Обетованный Мессия мир ему в одном из своих стихотворений написал: «Это время было временем Мессии, а не кого-то другого. Если бы не появился я, то обязательно должен был бы появиться кто-то другой». Это был период большого беспокойства для страдающих мусульман. Тысячи мусульман становились христианами. Согласно предсказанию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, создалось такое положение, когда вера уже ушла на плеяды. У мусульман практически не осталось ни веры, ни сути ислама. Люди, имеющие боль за ислам, ожидали появления Мессии, чтобы он позаботился о колеблющемся корабле ислама. Одним из имеющих боль за ислам был святой Хазрат Суфи Ахмаджан из Лудьяны. Он был очень известным человеком, его знали далеко от места его проживания, и у него было много учеников. Однажды, зная о его святости, Махараджа Джаму пригласил его к себе, чтобы он помолился за него, но он отказался и сказал: «Если вы хотите, чтобы я помолился за вас, вам следует прийти ко мне». Одним словом, в числе его последователей были великие люди. Хазрат Суфи Ахмаджан обладал большой верой в Хазрата Обетованного Мессии мир ему, и он скончался до объявления им о своих притязаниях. Видя, в каком положении находится ислам и мусульмане того времени, он обратился к Хазрату Обетованному Мессии мир ему со словами: «Мы больны, и мы с надеждой смотрим на тебя. Стань нашим Мессией и Целителем ради Аллаха». Как я уже сказал, он умер еще до притязания Хазрата Обетованного Мессии мир ему, но он был убежден в том, что он и является имамом Махди и обетованным Мессией этого времени. Поэтому он назидал своих детей и последователей, что они должны уверовать в него, когда он объявит о своих притязаниях на то, что он является обетованным Мессией и имамом Махди мир ему. Одним словом, святые люди знали о том, что если кто-то может в этот период
позаботиться о колеблющемся корабле ислама, то это только Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни, мир ему, потому что, написав книгу «Барахини Ахмадия. Доказательства Ахмада», он заставил умолкнуть противников ислама. И он написал такие книги и статьи и выступил с такими речами, которые содержали в себе такие доводы, на которые не могли ответить противники ислама. Когда он еще не объявил о своем притязании, великие богословы сильно верили в него. Но когда, согласно решению Всевышнего Аллаха, он объявил о своем притязании, эти богословы из-за своих личных интересов стали его противниками. И до сегодняшнего дня такие богословы, имеющие какие-то свои личные интересы, оказывают ему противодействие. И они создают в сердцах простых мусульман ненависть к Хазрату обетованному Мессии мир ему и его общине. Хазрат обетованный Мессия мир ему в своих бесчисленных писаниях, изречениях и выступлениях представил доказательства истинности своего притязания. И он рассказал о появлении Мессии этого времени согласно потребности этого времени и рассказал о том, какую помощь и поддержку оказывает ему Всевышний Аллах. Люди, обладающие чистыми сердцами, поняли эти доказательства, а те, кто имел злобу в своих сердцах и какие-то свои личные интересы, не поняли их. А сейчас я представлю некоторые доказательства истинности его притязания. Рассказывая о том, что в исламе появились нововведения, он говорит: веры не осталось в ее первоначальном состоянии. Богословы и святые привнесли в ней свои разъяснения и домыслы. И в результате этого среди мусульман появилось бесчисленное количество нововведений. Мусульмане практически удалились от веры, а люди других религий, особенно христианские священники, совершают запланированные нападки на ислам. И Хазрат обетованный Мессия мир ему также сказал: Всевышний Аллах и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, предсказывали возникновение такой ситуации, и он рассказал о прибытии от Всевышнего Аллаха человека для возрождения ислама. Рассказывая об этой теме, он говорит: если теперь кто-либо после глубоких размышлений не признает мое притязание и отвергнет меня, то он сам выпустит из рук ислам. Хазур поясняет: то есть, если вы назовете меня лжецом, то вы отойдете от ислама. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает: но я говорю правду. Всевышний Аллах, согласно обещаниям священного Корана, сохранил свою религию, и предсказание посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, исполнилось. Потому что в период острой потребности, в полном соответствии с обещанием Всевышнего Бога и предсказанием посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Всевышний Аллах создал эту общину, и это стало доказательством того, что Всевышний Аллах и его посланник, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, говорили правду. И несправедливым станет тот, кто отвергнет его. Он произнес эти слова в 1903 году, и он также сказал: прошло уже 22 года, как я объявил о своих притязаниях, и все это время Всевышний Аллах поддерживал меня. Если я являюсь лжецом, то почему поддержка Всевышнего Аллаха сопровождает меня? А во-вторых, он сказал:
появление обетованного Мессии мир ему было потребностью этого времени. И все признают, что в это время должен был появиться Мессия мир ему. И поскольку существует потребность в Мессии, а вы считаете, что я не являюсь Мессией, то представьте кого-то другого. Азур поясняет, то есть должен был появиться какой-либо реформатор для исправления мусульман, поскольку смута этого времени достигла своего пика. И смута среди мусульман тоже достигла своего пика. Если вы называете меня лжецом, то в этом случае возможны два варианта. Либо вы представите какого-то реформатора, поскольку само время требует, что должен кто-то появиться, либо откажетесь от обещания Всевышнего Аллаха и скажете, что они были ложными. И скажете, что обещание Аллаха о ниспослании реформатора в это порочное время было неправильным. Он также сказал, существует потребность в сохранении религии. И затем он сказал, можно видеть таких людей, которые говорят, что не нужно защищать религию. Они сильно ошибаются. Разве не является обязанностью того, кто посадит сад или построит дом, всеми доступными средствами защищать его от врагов? Какие заборы строятся вокруг сада? И для того, чтобы защитить дом от пожара, используются новые материалы и различные средства. Все это доказывает то, что в природе человека содержится забота о своих вещах. И если он защищает свои вещи, то почему он не защищает свою веру? И разве не является законом Всевышнего Аллаха то, что он защищает свою религию? Безусловно, он защищает ее. И во время любой беды он спасает свою религию. А сейчас, когда появилась потребность в реформаторе, он прислал меня, потому что в этом была потребность. Можно было бы сомневаться в этом или отвергнуть это, если бы это не поддерживалось самими обстоятельствами и потребностью в этом. Если бы обстоятельства были бы другими и не было бы потребности в этом, то в этом случае вы могли бы сказать, что я пришел в неправильное время. И затем он говорит, против ислама опубликованы уже многие тысячи книг, и невозможно сосчитать объявления и лифлеты, которые ежедневно, еженедельно или ежемесячно публикуются снова и снова. Если собрать все ругательные слова, которые христиане нашей страны опубликовали против вождя всех невинных, то ими можно заполнить много комнат. Если их разместить одну за другой, то они растянутся на многие мили. Мусульманин по имени Имамуддин стал христианином, и затем он стал священником. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, некоторые честные христиане признают, что учение Имамуддина, содержащееся в его книгах, является очень опасным. Хазур поясняет, в то время в городе Лакнау выходила газета «Шамсуль Акбар», и в ней были опубликованы высказывания о его книгах. В них было сказано, что если в Индии когда-нибудь начнется война, то она начнется из описаний этого священника. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит, даже при таких опасных обстоятельствах некоторые мусульмане говорят, какой ущерб нанесли эти учения исламу. Эти слова могут произносить только те люди, которые либо не имеют никакого отношения к исламу и боли за него, либо те, кто жили и выросли в темноте и ничего не знают о внешнем мире. Если они являются таковыми, то их мнение нам безразлично. Но те люди, которые обладают светом в сердце, и они имеют отношение к исламу и любят его, и знают об обстоятельствах настоящего времени, признают, что это время является временем какого-либо великого реформатора. И затем, рассказывая о свидетельствах прибытия реформатора, Хазрат обетованный Мессия мир ему представил одно замечательное свидетельство. Он сказал, Всевышний Аллах изрекает в суре Ан-Нур,
как сделал он преемниками тех, которые были до них. То есть, согласно обещанию этого аята, халифы обетованного Мессии будут похожи на предыдущих праведных халифов. Таким образом, в Священном Коране святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назначен подобным Моисею. Как изрекает Всевышний Аллах в Священном Коране, «Воистину послали мы к вам посланника, свидетелем над вами, как послали мы посланника к фараону». Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является подобным Моисею, и согласно предсказанию книги «Исход» в Библии, слово «кама» как здесь использовано в том же смысле, как и в приведенном выше аяте суры Ан-Нур. Отсюда становится ясно, что между общиной Моисея и общиной Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имеется сходство. Процесс ниспослания халифов общины Моисея мир ему заканчивается на прибытии Иисуса, и он появился в 14 столетии после Моисея мир ему. И согласно этому сходству, необходимо как минимум, чтобы в 14 столетии родился халиф такого же типа и такой же силы, который имел бы сходство с Мессией и следовал по его стопам. Поэтому, если бы Всевышний Аллах не представил бы других свидетельств и поддержки в этом, то это сходство требовало бы, чтобы в 14 столетии по хиджре появился подобный Иисусу мир ему в умме посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В ином случае, в случае появления его в другое время, упаси Аллах, это сходство является доказательством его недостатка и слабости. Но Всевышний Аллах не только поддержал это сходство, появление его в 14 столетии, но и доказал, что подобный Мусе был лучше Мусы и всех остальных пророков. То есть святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имеет превосходство над Хазратом Мусой мир ему и всеми другими пророками. Далее Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: подобно тому, как Хазрат Иса мир ему не принес никакого нового шариата, а более того, он прибыл для исполнения Торы, таким же образом Мессия из общины Мухаммада, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже не принес никакого нового шариата, а напротив, он появился для оживления священного Корана и для следования ему, названному завершением распространения наставления. Затем, объясняя выполнение распространения наставления, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: вы должны помнить о выполнении распространения наставления. Вы должны помнить о том, что было завершено ниспослание милости священного Корана, и религия была доведена до совершенства. То есть, имеет место два вида завершения. Первый – завершение наставления, и второй – завершение распространения наставления. Хазур поясняет: таким образом, он был одарен совершенным наставлением, то есть его наставление было доведено до совершенства. А что касается распространения религии, то оно тоже дошло до совершенства. Затем он изрек: завершение наставления произошло с первым прибытием святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а завершение распространения наставления происходит с его вторым прибытием. Хазур поясняет: шариат был ниспослан во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и таким образом завершилось наставление. И когда должен был появиться его истинный слуга, обетованный Мессия мир ему, в его период должно распространиться это наставление. Далее он сказал: ибо в суре Аль-Джума в аяте «И воздвигнет он посланников других из них» дается наставление относительно того, что возникнет народ, который получит пользу и процветание от его учения.
Из этого становится ясным, что ожидается еще одно его пришествие, и оно произойдет в образе его отражения. В настоящее время оно уже проявляется. Это время является полным завершением наставления. По этой причине все средства распространения наставления полностью завершаются. Возникает множество типографий, и их техника ежедневно улучшается. Открываются почтовые учреждения, создаются телеграфы, паровозы, самолеты, издаются новые газеты. Все эти аспекты превратили мир в один глобальный город. Хазур поясняет, в настоящее время все эти средства получили еще большее развитие, например, появились интернет, телевидение и другие средства массовой информации. Далее он изрек, это развитие в действительности относится к развитию святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Ибо посредством этого происходит полное распространение второй части его совершенного наставления. Все это происходит согласно словам Мессии. Я пришел с целью исполнить учение Торы. Я говорю, что одним из моих дел является полное распространение наставления. Затем, рассказывая о сходстве между Мессией Моисея, мир ему, и Мессией Мухаммада, мир ему, он изрекает, кроме этого, сейчас в исламе имеют место точно такие же бедствия, что были во времена Иисуса. В те времена внутреннее состояние иудеев было испорченным. История свидетельствует о том, что они оставили повеление Торы. Вместо этого они предпочли предание Талмуда и своих святых. Сегодня аналогичная ситуация возникла у мусульман. Они оставили книгу Всевышнего Аллаха и вместо нее отдали предпочтение преданиям и сказаниям. Затем он изрекает, помимо этого есть тайна, которая завершает это сходство. Она заключается в следующем. Уважаемый Мессия настаивал на нравственном учении. Он был ниспослан для исправления джихада Моисея, мир ему. Он не поднимал меча. Это и было предназначено для обетованного Мессии. Он должен был установить красоту учения ислама на практике. Он должен был удалить обвинения против ислама, касающиеся того, что ислам был распространен посредством меча. Это обвинение будет абсолютно удалено в период времени обетованного Мессии, ибо он докажет миру правоту ислама посредством его живого благословения и процветания. Этим будет доказано то, что ислам в каждую эпоху был и будет оставаться самым влиятельным и полезным, как и сейчас, в эту развитую эпоху. Он является влиятельным и полезным из-за своего святого учения, благословений и плодов. Ведь ислам является живой религией. По этой причине, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророчествовал о будущем обетованного Мессии, он сказал, что этот Мессия отменит все религиозные войны. Теперь соберите вместе все свидетельства и скажите, разве сегодняшний период времени не нуждается в пришествии небесного человека? Если было признано, что обновитель необходим для каждого столетия, то и для этого столетия был необходим обновитель. Поскольку святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был схож с пророком Моисеем, мир ему, то, согласно этому сходству, обновителем этого столетия должен был быть обетованный Мессия, ибо Мессия пришел спустя 14 веков после пророка Моисея, мир ему, и сейчас мы пребываем в 14 веке.
Затем, говоря о том, что если вы отвергаете меня, то на самом деле вы отвергаете Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха, и да пребывает с ним, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: отрицать меня значит отрицать не меня, а Всевышнего Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним. Ибо тот, кто отрицает меня прежде меня, отрицает Всевышнего Аллаха. Когда он увидит, что внутренние и внешние смуты достигли своего апогея и узнает о том, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, воистину, это мы ниспослали напоминание, и воистину мы, хранители Его, ничего не сделал для ее исправления, упаси Аллах, он может принять Бога за лжеца. Он верит в обещание Всевышнего Аллаха относительно того, что Всевышний Аллах посредством аята и стихлав обещал о ниспослании халифа в движении Мухаммада, подобно движению Моисея. Однако получается так, что Всевышний Аллах, не приведи Господь, не выполнил своего обещания. А теперь в этом народе нет халифа. И не только это, придется посчитать неправильным и то, что Священный Коран уподобил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророку Моисею, мир ему. Для совершенного сходства этих верениц было необходимо явление обетованного Мессии в XIV веке, точно так же, как Мессия был явлен в веренице пророка Моисея спустя 14 веков. Кроме этого, придется отречься от аята Священного Корана, и воздвигнет он посланников других из них, которые еще не присоединились к ним. Посредством этого аята Всевышний Аллах принес весть о явлении Ахмада в виде отражения. Кроме этого, существует множество других аятов Священного Корана, которые ему придется отрицать. Затем он изрек: «Теперь поразмыслите, будет ли вам легко отказываться от меня. Я не говорю это от себя, я говорю, поклявшись Всевышним Аллахом. Это правда, кто оставит меня и будет отрицать меня, тот посредством своих деяний отвергнет весь Священный Коран. Он оставит Бога, несмотря на то, что не говорил об этом устно». Затем, еще больше разъясняя слова «отрицание меня является отрицанием его посланника», мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: эти доводы достаточно для тех, кто убежден в Боге, и для тех, кто верит, что Священный Коран и Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является истиной. Он будет молчать, слыша, что выходит из моих уст. Однако, как можно вылечить того, кто поступает смело и без страха? Всевышний Аллах объяснит ему сам. Затем, рассказывая о некоторых знамениях прибытия обетованного Мессии мир ему, он изрекает: в действительности паровоз является одним из знаков обетованного Мессии мир ему. Священный Коран намекает об этом следующим образом: и когда беременные на 10-м месяце верблюдицы будут оставлены без присмотра. Далее обетованный Мессия мир ему изрек: религиозность проявляется посредством богобоязненности. Если бы эти люди размышляли над хадисом «верблюдицы будут оставлены», то им стало бы ясно, что в этом хадисе есть намек относительно изобретения паровоза. Ибо если это не означает паровоз, их обязанностью является то, что они должны были сообщить нам те обстоятельства, из-за которых верблюдицы будут оставлены. В предыдущих книгах также содержался намек относительно того, что в нынешнюю эпоху будет легко передвигаться. Истина заключается в том, что эти знамения были исполнены настолько, что эти люди просто-напросто сбежали с поля битвы.
Например, в месяц Рамазан исполнилось знамение затмения Луны и Солнца. Разве оно не исполнилось так, как об этом говорилось в хадисах? Кроме того, таких транспортных средств не было со дня сотворения мира. Затем он изрек: эти знамения доказывают рождение обетованного Мессии. Если эти люди не признают меня, они должны искать кого-то другого. Они должны сообщить нам об этом человеке, ибо все знамения, которые были назначены, исполнились полностью. Хазур поясняет, то есть Хазрат обетованный Мессия мир ему говорит: если вы хотите проверить мою правдивость, то проверьте меня согласно доказательствам истинности предыдущих пророков. Посмотрите на них с искренностью и постарайтесь понять эти доказательства моей истинности. Если вы будете упорствовать, то вы не увидите ничего из доказательств истинности. В этом случае даже священный Коран не дает наставления. Затем он изрек: проверьте это движение общины на пути пророчества, и вы увидите, с кем пребывает истина. Вы ничего не добьетесь посредством выдуманных правил и предположений. Я не желаю доказывать свою истинность посредством фантазий. Я представляю вам путь пророчества в качестве критерия своего притязания. Какая причина в том, чтобы истинность моего притязания не была проверена на основе этого критерия? Я убежден, те, кто слушает меня с открытым сердцем, обязательно обретут пользу и примут меня. Мои слова не принесут пользу тем, кто хранит в своем сердце скупость и ненависть. Их пример подобен примеру человека, который страдает косоглазием и видит в одной вещи две вещи. Он не будет согласен с любым доводом относительно того, что там находится одна вещь, а не две вещи. Рассказывали, что у одного человека был косоглазый слуга. Господин попросил его принести зеркало. Он зашел в комнату и, возвратившись обратно, спросил, какое зеркало нужно принести. Там два зеркала. Господин сказал, там не два, а одно зеркало. Косой слуга сказал, разве я лгу вам? Я видел там два зеркала. Господин сказал, хорошо, разбей одно из них. Слуга признал свою ошибку после того, как разбил одно единственное зеркало. Но как я могу ответить тем косоглазым, которые противостоят мне? Одним словом, мы наблюдаем, что эти люди вновь и вновь в качестве доказательства представляют сборники хадисов. Тем не менее, они не придают этим хадисам статуса большего, чем предположение. Они не знают, что скоро наступит время, когда люди будут смеяться над их сухими или мокрыми фактами. Правом каждого искателя истины является то, что он может потребовать от нас доказательства относительно нашего притязания. В ответ мы представим то, что было представлено пророками, то есть доводы священного Корана, хадисов и разума, то есть необходимость времени, требующей пришествия посланника. Я составил список знамений, показанных Всевышним Аллахом в мою поддержку. В нем имеется почти 150 знамений. Миллионы людей являются свидетелями этих знамений. Счастливый человек не может представлять абсурдные вещи. Поэтому святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, назвал его судьей и призвал к принятию его решений. Те, в сердцах которых есть дерзость, не желают признавать его. По этой причине они предоставляют абсурдные доводы. Однако они должны помнить о том, что Всевышний Аллах проявит мою истинность сильными потрясениями. Я убежден, что если бы я был самозванцем, он обязательно уничтожил бы меня. Однако все мои дела являются его делом. Я пришел от него. Отрицать меня значит отрицать его. Поэтому он сам проявит мою истинность. Хазур поясняет,
Мы видим, что проявление упорства продолжается со времени Хазрата Обетованного Мессии, мир ему. Мулла не приводит никаких своих доказательств и не старается понять доказательств его истинности. И они продолжают пребывать в таком состоянии даже сегодня. Еще больше разъясняя знамения своей истинности, он изрекает: «Мне становится жалко, когда я наблюдаю за состоянием своих противников. Сейчас они возражают относительно тех знаков, которые уже исполнились. Хотя раньше эти же факты они представляли в качестве знаков. К примеру, сейчас они считают слабым хадис о затмении Луны и Солнца. Тем не менее, кто-то должен спросить их, разве возможно, чтобы хадис, достоверность которого была доказана самим Всевышним Аллахом, мог стать ложным только из-за их слов? Затем он изрек: очень жаль, что они не стыдятся, говоря такие слова. Посредством этих слов они отрицают не только обетованного Мессию, но и святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. В мою поддержку свидетельствует не только затмение Луны и Солнца, напротив, существует тысячи других свидетельств и доводов. Даже если бы не было этого одного знамения, мы не потеряли бы ничего. Однако и в этом случае было бы доказано, что это пророчество является ложным. Очень жаль, что, противостоя мне, они хотят доказать ложность пророчества вождя правдивых людей. Мы настаиваем на этом пророчестве, поскольку этот знак является знаком истинности нашего Господина. Один случай довел до убежденности хадис, который вы считали сомнительным. Отрицать этот хадис сегодня будет считаться неверием и проклятием. Разве знатоки хадисов говорят, что поймали того, кто сфабриковал этот ложный хадис? Нет, они говорят о том, что у него была плохая память или что у них есть сомнения в правдивости его слов. Тем не менее, знатоки хадисов признают следующее правило. Считается достоверным тот хадис, пророчество которого было исполнено, даже несмотря на то, что этот хадис считался слабым. В этом случае, согласно этому правилу, никто не может осмелиться считать этот хадис недостоверным. Запомните, ожидаемый посланник проверяется только посредством ясных доводов. Эти доводы подтверждают его истину. Поскольку разум не может принять что-либо без примера, его сопровождают разумные доводы. Более всего его сопровождает поддержка Всевышнего Аллаха. Если кто-то сомневается в этом, то пусть он придет ко мне и потребует от меня доказательства моей истинности на пути пророчества. Я убегу от него, если буду лжецом. Однако этого не произойдет, поскольку Всевышний Аллах 19 лет тому назад сказал мне: Всевышний Аллах будет оказывать тебе помощь во многих случаях. Одним словом, проверьте меня подобно тому, как были проверены другие посланники. Я говорю об этом с притязанием. Согласно этому правилу, вы найдете меня праведным. Хазур поясняет: мы видим, что Всевышний Аллах оказал ему помощь во множестве случаев. Далее он изрекает: об этих некоторых вещах я рассказал вам вкратце. Размышляйте над этим и возносите мольбы Всевышнему Аллаху. Он всемогущий, Он раскроет перед вами путь. Праведный человек всегда обретает его помощь и поддержку. Хазур поясняет: на одном собрании с его участием зашел разговор о муллах, и один человек сказал: теперь богословы в своих проповедях перестали упоминать о вещах, которые могли бы доказать смерть Мессии. Обетованный Мессия мир ему сказал: сейчас они не будут упоминать даже его имени, даже если кто-то будет говорить о нем, они скажут ему: оставь упоминание о Мессии и Махди. Хазур поясняет: таким образом, состояние этих мул является таким, что ради своих интересов они не только сами оказывают противодействие Хазрату Обетованному Мессии мир ему, но и говорят другим ложные слова против него и его общины и создают ненависть в сердцах обычных мусульман против его общины.
Для того, чтобы узнать путь истинности Хазрата Обетованного Мессии мир ему, он изрекает: кроме этого, вы должны возносить мольбы о том, чтобы Всевышний Аллах раскрыл им истину. Я убежден, что истина раскроется человеку в том случае, если он, очистив себя от предрассудков и упорства, обратится ко Всевышнему Аллаху ради раскрытия истины. Всевышний Аллах раскроет ему истину до истечения 40 дней. Тем не менее, очень мало таких людей, которые желают от Всевышнего Аллаха решений согласно таким условиям. Такие люди решаются своей верой и отрицают святого друга Всевышнего Аллаха по причине своей малообразованности, предрассудков и упорства. И если не остается веры в святого, человеку придется отречься от пророчества, ибо святость подобна гвоздю пророчества. Таким образом, вера может полностью уничтожиться. Пусть Всевышний Аллах дарует разум мусульманам, чтобы они не только слушали слова мул, но и использовали свой разум и с искренностью просили помощи у Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах раскроет их сердца, и, уверовав в Хазрата Обетованного Мессию мир ему, они вышли из того состояния неопределенности, в котором в настоящее время находится мусульманский мир, и они не видят никакого пути выхода из этого состояния. В настоящее время в Пакистане создаются новые организации. Недавно была создана одна такая новая организация под названием «Лаббейк Я Расулуллах», которая сначала начала действовать в городе Лахор, и затем они окружили Исламабад. После этого была создана еще одна организация, которая сейчас проводит демонстрации в Исламабаде, и никакой закон и ни армия не могут их остановить. На самом деле это мы, мусульмане Ахмади, являемся теми, кто произносит слова «Лаббейк Я Расулуллах». И мы те, кто уверовал в слова святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, что когда придет Махди и Мессия мир ему, мы должны уверовать в него и передать ему салам, пожелание мира от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это является правильным путем произнесения слов «Лаббейк Я Расулуллах». Дай Аллах, чтобы эти люди поняли это, и вместе выкрикивания пустых лозунгов они смогли понять суть слов «Лаббейк Я Расулуллах». Пусть Всевышний Аллах избавит весь мир, и в том числе Пакистан, и каждую мусульманскую страну от смут и мятежей, и окажет свою особую милость мусульманам. Потому что в настоящее время обстоятельства для мусульманского мира складываются таким образом, что против мусульман разрабатываются очень страшные планы. Если они не поймут этого сейчас, то затем им придется раскаяться. Да помилует их Всевышний Аллах. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر